Море, древнее и неизведанное, издревле не оставляло людей равнодушными. С одной стороны, вызывая у них благоговение и благодарность, ведь море было надежным путем и давало пищу, а с другой внушая страх и практически религиозный трепет. Ведь, выходя в море, каждый раз ты прощался с любимыми навсегда. Это ли не простор для различных мифов, легенд, сказаний и просто сказок? Не случайно темой третьего скульптурного симпозиума из серии «Поэзия созидания», прошедшего в нашем городе в 2012 году, стали сказочные сюжеты, так или иначе связанные с морем. Работа петербурженки Светланы Демидовой, появившаяся на свет в ходе третьего симпозиума, получила название «Старик и море». Также называется последнее известное произведение Эрнеста Хемингуэя, опубликованное при жизни писателя. Речь в нем идет о старом рыбаке, мечтающем поймать огромную рыбу, получившем желаемое и упустившем его. Но в работе Светланы гораздо более четко прослеживается мотив пушкинской сказки о рыбаке и рыбке. Хотя сюжеты произведений в конечном итоге схожи, оба старика упустили свою удачу. Старик Пушкина старался не для себя, да и рыбку он отпустил. Именно этот момент и запечатлела Светлана. Старик предстает в ее работе мощной фигурой под стать стихии, с которой взаимодействует каждый день. Очертания его фигуры напоминают скалу или утес, обтесанный ветрами, жизненными трудностями. Его жизнь на морском берегу одновременно сотрудничество и соперничество с морем. Морщинки на лице напоминают трещинки на скале. Да, он устал, но еще крепок. Выловленная рыбка – награда за упорство и терпение, а также подарок судьбы. Что же наш герой будет делать? Воспользуется ли шансом? Старик отпускает живую драгоценность, не задумываясь и особо не рассчитывая на какое-то там обещанное чудо. Просто потому, что добр. И лишить жизни чудесное существо, конечно же, не сможет. Кстати, у этой скульптуры появилась даже своя легенда. Если, погладив рыбку, загадать желание, оно непременно сбудется.